Приветствую всех на канале, меня зовут Наталья, и сегодня продолжение урока по декору елочных заготовок. И сегодня я буду оформлять вот такую сосульку и рифленый шар. И в одном из ближайших видео мне уже задали вопрос, можно ли оформить бутылку шампанского или вина в таком же стиле. Конечно, можно, и я скоро покажу. А сейчас приступим. И сначала я грунтую свои заготовки. Я использую белый акриловый грунт. Просто беру кисточку и вот так вот грунтую. Ничего сложного. Одну заготовку и вторую. Грунт подсох, и теперь я буду использовать краску. Можно использовать любую акриловую краску. У меня это с перламутром. И я так небрежно крашу. Тут стараться очень не надо. Покрасила и отправляю сушиться. И я нашла у себя вот такие бусины, они разрезанные, были в пучке. И буду их подклеивать. Чтобы ускорить работу, не ждать, пока все высохнет, я воспользуюсь горячим клеем и первую бусину подклею именно клеем. Дам закрепиться и затем буду использовать структурную пасту. И вот это место склеивания я также замажу пастой, чтобы не было видно. И зафиксировать. Отодвигаю. Здесь можно или кисточкой воспользоваться, или палочкой, чем удобнее. Вот здесь можно, наверное, палочкой все-таки удобнее. И вот так наложить, чтобы все подклеить. Где большая бусина, можно наложить вот этой, положить пасты побольше, чтобы у нас все держалось. Придерживаем. И именно еще вот эта структурная паста создаст такие неровности интересные. И продолжаем работу. И последнюю бусину я тоже подклею на горячий клей, чтобы не ждать. И здесь уже вы сами решаете, сколько вы хотите бусин подклеить, в каком порядке. Это уже все зависит от того. Вот я буду располагать, чтобы они у меня как-то в шахматном порядке шли, что ли. И продолжаю работу. И при декоре шара распределять бусы, вот эти большие, стараемся так, чтобы они не все в одну кучу были. Ну, если вы хотите, чтобы они на одном уровне, конечно, были, это другое дело. А так намного лучше смотрится, когда они на разном уровне. И продолжаю работу. Мои заготовки почти украшены, я имею в виду бусы, и отправляю немного подсушиться и закрепиться. И сейчас подготовлю смесь из бисера и камней. И у листа я подогнула вот края, чтобы они у меня никуда не убегали. Теперь беру свои заготовки и на структурную пасту буду сажать камни. Здесь уже кто как хочет, где вы хотите больше, меньше. Достаточно такой глубокий слой я наношу.
и посыпаю камнями. Смесью из бисера и страз. И продолжаю работу. Чем ближе вот сюда к низу, тем надо тоньше сделать вот эти линии. Иначе у вас получится, что все засыпано камнями. И немного пальцем прижимаю. И продолжаю работу. Мои заготовки украшены, и они идеально сочетаются с моей сосулькой. И отправляю сушиться. Мои заготовки подсохли, и мне остается прикрепить вешалку. И многие на канале говорят, что Новый год закончился, пора заканчивать с елочными игрушками. Наверное, я никогда не перестану делать их. Это хобби, с которого все началось, и многие меня знают именно по елочным игрушкам. Но, конечно, свадебная пора, и совсем скоро буду показывать, как делать бокалы, как делать бутылку. Сейчас я вам покажу. Вот сегодня я заехала специально, купила бутылку игристого вина. И меня уже спрашивают, как можно в таком же стиле оформить бокалы и бутылки. Конечно, я все покажу. Закрепила вешалку, и мои заготовки готовы. Мои заготовки готовы, и получается очень праздничный и интересный комплект новогодних игрушек. И вы меня спросили, не осыпается ли это все. Все держится достаточно хорошо. Конечно, что-то где-то бусинка отвалится, но это ничего страшного. Структурная паста очень хорошо все держит. И многие меня спрашивают насчет заготовок. Заготовки у меня есть в наличии. Если кому отослать по Европе, пишите. Под видео я оставлю номер WhatsApp и почту. А на сегодня все. Надеюсь, урок понравился, был полезен, и вы узнали что-то новое. И совсем скоро встретимся в новом уроке. Творческих успехов вам и до скорой встречи. Пока-пока.